И всем привет! Это ролик долгожданный, очень редкий. И сегодня будем ремонтироваться. Будем снимать вкладыши, менять вкладыши на моторе. Время пришло. Сколько мы ездим, их еще ни раз не меняли. Ну, сколько, 6 лет уже ездим на ней и ни разу не меняли. Ну, все равно это раз надо их менять, чтобы лучше было. Ну что ж, мы начинаем, а вам приятного просмотра. Сейчас мы заезжаем на броски, что... Я думаю, позапрыгнет. Как запрыгнуть? Чтобы вперед был чуть выше и чтобы легче было лазить под мотором, под кабиной. Уже бруски подставили, сейчас будем заезжать. Не получается. Может, подложить придется что-нибудь. Подержим, чтобы не съехало. Все нормально стоит. Теперь снизу будет легко осмотреть все. Все мы подготовили. Емкости для масла, подстилку. Сейчас будем, пока папа откручивает и сливает масло, я буду снимать колесо, будем менять на новое. Новое уже забортовали. И снимаем старое и ставим на новое.
Ну все, мы сняли кое-как, потому что, ну, немного приклеился, как сами видели. Вот такую вот новую резину купили. Китайца. За 25 тысяч. Самую дешевую. Потому что, ну, на прицеп, ладно. Наперед на машину ставим дорогие, ну, подороже. Ну, это 100% все знают, кто ездит на таких, что вперед. Это самое главное. 25 тысяч, сразу говорю. Самый дешевый, 25 тысяч. Заодно. Сейчас все мажем и ставим по новой, новое колесо. Ну все, колесо поставили, дотянули, колпачки поставили. Пока здесь закручивал, папа все снял, все фильтры. Сейчас весь масляный. Ну да. Снял все фильтры. И теперь поставим на ночь сюда, чтобы сливалось все масло с двигателя, потому что снимать будем поддон и лазить здесь. И чтобы не капало сверху, не был ты грязным, все сольется и мотор будет сухой. Сейчас уже все убираем, собираемся и переходим к завтрашнему дню. Все, мы сняли поддон. Вот так вот он выглядит. Пластиковый. Есть железный, есть пластиковый, у нас пластмассовый. Теперь будем срывать гайки на держатели вкладышей. Без меня одному сложно. Буду сейчас ему помогать. Вот в ту сторону тебя получится? Да, в ту сторону вперед, давай. Оп, тронулся. Еще. Подожди. Стой, а? Стой, ключ, наверное, гнется. Подожди. Стой, подожди, сейчас. Стой. Так. Вот еще можешь тебе... Подожди, не, спусти. Вот так вот. Можешь выкрутить еще высовывать. Вот так, удобнее тебе. Давай. Опа. Сворачивается. Давай, еще чуть-чуть. Пошел еще. Подожди, Вать. Давай, отпусти. Перехватимся. Сейчас уже должен легче пойти. Будет туго. А это сколько вообще всего? Их 7 штук. Вот этих. Еще, считай, шатунные такие живут. Это 14? 6 шатунных по 2 болта, 6 на 2, 12 надо будет. Их отвернуть, а потом так завернуть надо будет. А сейчас вот отвернуть вот эти сейчас. Ну сейчас начинаем с этого. Так, подожди, я просто смотрю, как лучше. Сняли один с масляным фильтром и вкладыш.
Уже с большой натертостью. Лимон, слава богу, хороший тут. Хороший? Вовремя сняли. Вовремя сняли. Так. Так, стой. И таких еще больше 10. Сейчас, блин. О, блин, бумажка новая нет. Свисток. Так. А мы пошли дальше снимать. Сняли такую плиту, которая закрывала заход к другим кладышам. Но она есть не у всех. На, слазит, смотри. Сейчас я так представлю. А вот это что за этот за фильтр? Это топливный. Топливный. Да, вот эти вот 3 вещи сняты, это масляные. Вот с этой стороны. Я понял. Сейчас он там лючок откроем, чтобы крутить. Наверное. Я так думаю. Сейчас будем думать. Так. Вот так вот можно, да? А там моташка гнется. Узел заворачивать. Вот это вот это. Так. Сейчас. Так, стой, помельче, вот так вот сюда, давай. Или хочешь здесь лежи, я буду тянуть. Тебе тянуть будет тяжело. Не, нормально. На руку смотри, что не срывалось. Пошло. Давай, тяни больше. Все. Давай дальше. Вперед, подвинься. Так, стой. Сейчас уже, наверное, без этого поехали. Давай так, попробуй просто. Блин. Так, пошла, стой, пусти. Все, давай следующий. Так, кури пока, сейчас шатунами будем разбирать. Все, шатуны некоторые открутили, теперь будем прокручивать двигатель, пытаться. А за что ты там крутишь? Ой, это, бля, нет. Где стартер крутится, знаешь, место. Тут стартер вверху крутится, а тут отвел вниз. А, Зубчики вот такие вот. я понял. Когда мы с тобой сцепление меняли, Угу. видел, может. Сейчас вот два подойдут.
Вот так и ремонтируемся. Все, мы сейчас шатунный вкладыши посмотрим, в каком он состоянии. Коренные. Нет, шатунный, Вань, хреново первый. Ну, коренные, которые сложные, а это шатунные. Полегче было снять, сорвать. Ну, шатунные, это понял. Сейчас посмотрим, в каком они состоянии. Чудесный. Коленвал чудесный, Ваня. Чудесный? Коленвал, да. Блин, вкладыш-то хороший. Шатунный-то. Фига себе. Угу. Ее даже, может быть, и не трогать не надо. Вообще отличный вкладыш. Прямо как новый. Стой-ка, верхний еще попробуй. Верхний тоже? Верхний пошел он. А нижний вообще? Верхнего есть, нижний нет. Нет, верхний пошел, видишь? Да, есть стертость. Вот так. Вторая и третья уже. Один слой тронуло. Угу. Нижний не будешь, да, ты? Нет, надо это менять, что Поменять? Пошел, вон он. Угу. Не критично, но... Есть, может быть, Нет, их надо это... парить менять. Да. Менять новое. А здесь вот новые. Там Вот. другие коробки, там вот которых 6 штук. Я понял. Здесь новые. Нет. Распакуем сейчас и поставим новые. Там этот. Это для чего вот это вот отверстие? Для смазки. Для смазки? Здесь нет шины, видишь? О, тут стоит, но нет ее. Они, наверное, чтобы если что, менять что ли их попарно. Ну, они одинаковые. Угу. А это туда. Вверх. Да. Ну все. Сейчас меняем все. А я пошел. Немножко надумал. И прежде чем
ставить, помазать. Да, конечно, чтобы они смазки были. И это сейчас туда будет вставать. Я тоже. Побежал. Так, стой, давай перехватишь, попробуй. Дальше, подальше. Все. Давай, крути. Посмотрим. Помог, понимаешь? Вот, 90 лёстков. 90. Дима, не, лишь ручку назад иди. Все, затягивай. Давай, тяни. Вот, стой. Давай, еще разок. Подожди. Что не хватает, подожди. Вот так вот зарядь. Еще не пониже. Все, давай, протягивай. Давай. Фуга. Давай. Давай, хватит пока, посмотрим. Давай, он потом я вот так. Опять. Все, мы все шейки, шатуны коренные прикрутили. Осталось вот здесь вот, где масляный насос, на котором шейка коренная крепится. Сейчас будем плиту крепить и после нее насос. После насоса уже поддон. Только затяни лучше сейчас изначально крест-накрест. Сначала здесь вот один на углу был. Да. И потом он тут на другой стороне. Вот видишь? Вот этот. Да, вот это и этот затяни, чтобы она поровнее легла. И легче потом будет. А вот эти вот по мере подойдет? Это сам большой, честно говоря. Или мало? Нет, там сам не Сам то? Подходит? Да. Давай. Сейчас я тебе трещотку по нее сделаю. А фильтр потом что ли придут или нет? Что, фильтры? Да, или сегодня же? Ну сейчас увидим как. Вот сначала поддон мне хочется поставить. А фильтра, ну она бы лучше бы сегодня сразу вниз, чтобы не лазить завтра. Ну да. И теперь тоже так же? Вот крест-накрест ты тянула бы? Да. Ну и все, теперь тяни остальное.
Ты крутил вот сейчас вот, да, вот. Надо подобное. Что видишь, смотри, лайкай. Снимаю. Не, почему не попадет на меня? Ваня, разверни сюда, Ваня. А там, получается, выставляешь, да? Вес выставляешь, вот тут мы смотрели, и 150 килограмм. И вот, допустим, коренные 150 килограмм надо протянуть. И до щелчка щелкнет, и потом коренные 120 градусов надо провернуть еще. Ключом, вот как мы протянули. А шатунные 120, ой, 150 килограмм и 90 градусов, да. А этот, как его, да? Или вот еще с этого, с Владимира говорил, вот с 270 килограмм можно затянуть шатунные. 270-280 килограмм. Прям без протяжки, ключом диметрически. сразу же? Можешь сразу тянуть. Диметрическим ключом. Все, вымыли поддон. Что? Поставили новую прокладку. Теперь ставим на место. Поддомкратили немного кабину, потому что балка не дает поставить или снять поддон. На сканях то же самое. Тоже домкратить приходится, чтобы снять поддон. Все, ну, более-менее вымыли. Ставим, прикручиваем, заливаем новое масло, ставим фильтра и заводим. Прикручиваем потихоньку, и вот такими необычными болтами с пружиной крепится сам поддон. Пружины нужны, наверное, скорее всего, для амортизации самого поддона между блоком и поддоном. Ну и чтобы не перетянуть. Это еще с того раза, да, наверное, осталось? Нет, это... Пропитывается и, да, уходит туда. Это все понял.
Эти резинки надо всегда мазать. Это они могут за это. Они резина-то. Она же сейчас, подожди. Все, прикрутили, теперь ставим фильтр. Так, маленький, где у нас? Так. Сейчас я его давай аккуратно стой. Здесь стоит один грубой очистки черный, мы купили, и два мелкой очистки белых. Стоят они слева от поддона. Закручиваем и заливаем масло. Будем лить вот такое масло Вольф. Все залили. С домкрата сняли, пытаемся завести. Смотрим. Все завели. Сейчас все убираем и домой. Ну все, мы закончили с ремонтом. Все, что хотели сделать, сделали. Отмылись, потому что были грязные, а теперь стали хоть чуть-чуть стали похожи на людей. Конечно, да, немного лицо грязное. Хочу сразу сказать, что кто тоже ездит на таких же Вольвах, старых, что где поддон крепится, 3 болта, очень сложно прикручивать и откручивать. Там очень мешает все, тяжело, ничего не видно, потому что впереди между поддоном и кулером, или нет, радиатором, вот этой вот стопкой, там вот такая вот щель и глубоко, и ты ничего не видишь. На ощупь делаешь, мы, наверное, 3 болта больше получаса закручивали. Ну все, думаю, ролик вам понравился. Ставьте лайки, пишите комментарии, переходите по всем ссылкам в описании в Telegram. Ну все. Всем до новых встреч.